Этого робота запрограммировали безуспешно убирать лужи крови, которая растекается вокруг него. Снова и снова, пока он не выйдет из строя. В 2019 году на Венецианской биеннале художники Сунь Юань и Пэн Юй представили работу под названием «Can't Help Myself». Они поместили робота, убирающего жидкость кровавого цвета, в аквариум. Его специально сделали похожим на людей. Робот имитировал человеческие движения, чесался и трясся. И робот, как и мы, тоже оказался смертен. С каждым днем он работал чуть хуже, а в последние дни прожил в постоянной борьбе с кровью и желанием поддержать собственную жизнь. Пока робот умирал, люди наблюдали за этим и выкладывали фото в соцсети. С одной стороны, эта инсталляция показывает, как государство использует технологии, чтобы создавать видимость благополучного будущего, а с другой стороны,